Вау, ты готовишь, Алекс, нифига себе, гуру пикапа готовит, гуру секса готовит. Как это странно, как это невероятно, как это просто пиздец, понимаете? Я не любитель готовить, но мне пришлось научиться. Значит, вот приготовил себе еды. Вот это на сегодня. Это после фитнес-клуба, после качалки. Вот это на завтра. Это в морозилку сейчас закину, а потом это кину в кипящую воду. Значит, я вполне себе могу позволить питаться в ресторанах каждый день. Это было бы удобнее, да? Ну, вообще, многие говорят, ну, типа, Алекс, ну, вообще, самому готовить, ну, это вообще зашквар конкретно. Почему? Ну, потому что, типа, переложи ответственность на других людей, которые хорошо это умеют делать. Я вам скажу, друзья, в чем проблема тут возникает. Приходишь, такой думаешь, поем-ка я нормальной классной еды. Возьму-ка я себе лосось-гриль, ну и просто рис. Смотрю, есть вроде нормальный рис, бурый рис. Да. Говорю, дайте-ка мне лосось и бурый рис. Приносят лосось, весь в масле, рис весь в масле, в жестком масле съел. И ты чувствуешь, что ты съел, ну просто жесть. Вот смотрите, когда ты питаешься идеально, когда я питаюсь идеально, я могу потянуться 36 раз, даже без тренировок, да. Но когда я начинаю есть что-то такое, вот что-то не то, например, питаться в ресторанах, у меня сразу идет просадка, да. Понял свою ошибку, в следующий раз приходишь в этот ресторан и говоришь, так, мне, пожалуйста, лосось с рисом, без масла, сделайте, пожалуйста, лосось с рисом, приносит тебе лосось с рисом и пересоленный просто пиздец. Потому что ты, сука, забыл сказать, что без соли. В результате приходишь в ресторан и даешь инструкцию, как готовить тебе здоровую еду. То есть у них есть компоненты для здоровой еды, но, суки, они ее так погано готовят, что она становится вредная. Я не знаю, как живут обычные люди, которые не следят за собой. Вообще, сколько дерьма они едят. Они этого не знают. Они не знают, сколько дерьма они едят в ресторанах. Когда начинаешь в это входить, когда начинаешь это изучать, когда начинаешь чувствовать на себе эффект, потом ты чувствуешь эффект питания в любых ресторанах, даже самых лучших. Я не любитель готовить, но мне пришлось научиться. Потому что это просто средство для выживания в этом обезумевшем от холестерина мире, где люди жирные и страшные, и за собой практически никто не следит. В противном случае давно были бы рестораны, где готовят здоровую пищу. Но я думаю, что если откроется хоть один такой ресторан, то там я буду, наверное, один клиент. Был ресторан у секты, закрылся в нескучном саду в парке Горького. Вот. Там готовили только здоровую еду, но там было мало людей, потому что, конечно, гораздо больше в процентном соотношении тех, кто питается дерьмом, чем тех, кто питается здоровой пищей. И знаете, многие издеваются над нами, над зожниками, говорят, зожники, дебилы там, они там запариваются слишком сильно и так далее. Ну хорошо, вот я выложил Bring Salab 30 раз, никто не повторил еще пока что в Ютубе. Никто не повторил. Почему, как вы думаете? Ну потому что вы жрете дерьмо, питаетесь дерьмом, ведете отвратительный образ жизни, а еще если, может быть, курите и пьете, то это вообще просто смерть. Как вы вообще живете? Сколько вы рассчитываете так протянуть? Да, вы можете жить с современной медициной очень долго, но качество вашей жизни будет достаточно поганым. У вас будет преждевременная эякуляция, вообще не будет желания трахаться с телками. Будет желание только сидеть, пить пиво и тухлить. А захватывать этот мир